Кратко про качество китайского инструмента. И вот этих вот условиях он работает аж бегом. Это та самая моя болгарка, которую я переделал под аккумулятор DeWalt. Сейчас я ее, говорится, продую компрессором, соберу и буду пользоваться дальше. Так, продул все. Сейчас специально наглядно собираю, даже не скручиваю. Все, насадил, чтобы никто не сказал про какой-то там фальсификат. Вот и самая дешевая болгарка, которую я купил когда-то чисто ради прикола. С января месяца в работе. Ну и делайте выводы, галимые китайские инструменты или нет. Но только, конечно, смотря где покупать. Если я сам заказал это у производителя, оно качественное. Если купить на рынке, ну как повезет. Все зависит от того, насколько, скажем так, честный заказчик, который заказывал у китайца. То есть болтики даже не затянуты. Ну что, как по мне, инструмент заслуживает лайка.